Сьогодні до нас до студії завітали Олена Москвітіна, сімейний психолог, психотерапевт та Микола Москвітін, це лікар, арт-терапевт та керівник оздоровчого центру. Ну і з завітали неспроста, а тому, що хочуть нам розповісти про вікову психологію. Ну а якщо так простими словами на хлопський розум, то розповісти про те, як треба поводитися з дітьми залежно від їхнього віку, тобто фактично я. Як дітей треба виховувати? А, доброго, доброго ранку, ранку вам. <рес> доброго ну, ранку Ну і от хочеться почати з того, що а коли треба починати виховувати дітей. Да. коли? Ага. А, дітей потрібно починати виховувати з внутрішнього розвитку. Тобто, поки мама беременна, поки вона в положенні, все її емоціональне состояние, все її настроєння, як вона себе чувствує в этом мірі, это Передається все... дитині, так? Да, mm -hmm. да, это вот основная часть. Итак, якщо маты будет норвою, <сих> какой трішки хворо, то ты на тешь такой В Четырех месяцев беременности уже снятся сны ребенку те же, что и снятся маме. Mm -hmm. То есть в зависимости от того, какое окружение вокруг и как непосредственно мама воспринимает мир, то же самое воспринимает это ребенок. То есть. Ясно, что смотреть, что кушать и где бывать, это играет основную роль. То есть, на сколько процентов, скажем так, от ну приблизно важливо самое выхвание, да, еще а людина, ну, насколько она формуется психологично, насколько а, формуется личность, вот, еще а, в... Утробе матери. Еще ут, в утробе матери. Насколько это важно? Выховывать уже тогда личность. Ну, для ребенка мама – это весь мир, да? И то, как чувствует себя мама, как она воспринимает э, себя и ребенка в целом, ребенок это стопроцентно воспринимает точно так же. То есть, он уже... Э, себе тогда понимает, мир опасен или мир не опасен, мир добродушен или мир агрессивен. Вот. И естественно, что его состояние уже влияет на само течение родовой деятельности. Ребенок приходит в этот мир, либо он не хочет рождаться, вдруг там страшно, вдруг мама такая вся нервная и агрессивная, и даже нет ни схваток ничего, никакой родовой деятельности. То есть здесь это изначально влияет на процесс рождения ребенка если это подытожить, то это базовое доверие к миру. Вот насколько человек приходит в мир и насколько он доверяет миру, насколько он готов его с ним взаимодействовать, его изменять или же, так сказать, получать от него удовольствие или наоборот постоянно быть в напряжении каком-то. А что наиболее влияет, еще в утробе на а, развитие дитины, на ее психологический стан в будущем? Когда ребенка э, сомневаются, рожать или не рожать, вот тогда страх смерти... It он, так? он uh -huh. Однозначно. И если этот страх он испытывал внутриутробно, он его сопровождает уже в жизни, даже во взрослом возрасте, но бессознательные процессы там разные происходят. И когда э, в психотерапию Приходит человек, и мы уже доходим до того момента, что оказывается страх смерти откуда, аж оттуда. То есть это очень глубоко, и это влияет на всю его дальнейшую жизнь. И практически работать с такими людьми, то есть это остается навсегда. Можно это уменьшить, можно это подкорректировать, но страх смерти, вот если ребенок пережил это, когда он нежелаемый, или были попытки аборта, или же об этом говорили это остается на всю жизнь. Ну, это ясно и характерно на его поведенческих тогда, э, паттернах отлаж... отлаживается. Вот нам уже народилася, и как дальше на, на неї впливати, развивать дитину. Или не впливати до Чи... 5 лет? Что делать дальше? Что делать? Однозначно любить, однозначно поддерживать и на разных этапах развития давать необходимое для ребенка. Я немножко вас перебью, Леночка. Значит, смотрите, желательно, чтобы рожать вместе. Это базовое. То есть, рядышком папа и мама, они вместе переживают, и это происходит, образуется энергетический потенциал семьи. А затем уже вот то, что Елена рассказывает дальше. А, что не может быть <кхм> негативного результата от переляку батька? Папа должен находиться рядом с мамой в момент рождения, ему не обязательно заглядывать куда и откуда, что происходит, ему важно быть рядом, дать свою руку, и там за кадром все сделают. Важно, чтобы партнеры чувствовали, что они вместе, они вместе в этом процессе. И ребенок рождается, и сразу папа возьмет его на руки, и вот здесь уже образуется вот вообще такая невидимая связь энергетическая, и папа первый одевает ребеночка уже в родзале, шапочку, носочки. И даже врачи говорят, именно папа, почему, спрашиваем их. Они говорят, потому что дома он уже не скажет, я не умею. Уже все уже так Мама это внутренний мир, а папа это социализация, это внешний мир. И вот первое, только родился ребенок, произошло как бы отделение, расщепление. Он вышел от мамы и пришел в социальный мир, в социум. И социум это папа. И вот как бы символически и в то же время по-настоящему это и происходит во время родов. Ось вы до пяти роков. Да, затем до пяти лет происходит полностью наполнение человека своего я. И здесь проходит так называемое психосексуальное развитие ребенка. Существуют этапы различные. Леночка, расскажите. Ну, рассказать что... До года. Получается до года, что важно ребенку на данном этапе. Первые три месяца. А изначально нужно, чтобы мама была кормящая, чтобы мама кормила грудью. Угу. Для ребенка потребность в еде – это значит потребность в жизни, да, он без еды не может. И Так, если намовля кормить там какими-нибудь сумишемы, а? дитячими, это А если, например, до Краще Однозначно грудью, почему? Потому что ребенок, он не только кушает в процессе этого, он чувствует, как бьется маме на сердце, он слышит ее запах, он чувствует ее кожу. Для него все вот эти ощущения очень важны. То есть он отделился от мамы, он родился, но когда мама его берет и прикладывает к груди, он снова он чувствует, что он рядом, что он не один. И тогда ему спокойно. Да, можно докармливать, если вдруг не хватает молочка, но лучше работать над тем, чтобы молочка было в избытке. Это можно делать. Это ну, мы сейчас говорим о психологическом развитии. Есть биологическое развитие, физиологическое. Вот там более тесно можно рассказать о том, как докармливать, в какой период времени. Мы говорим о психологическом развитии. И вот первые три месяца это, как правило, нужно насытить ребенка своей, своей любовью. И мама должна глаза в глаза, тело к телу. То есть она должна к нему дотрагиваться с губами, руками, нежно. Смотреть любящими глазами. Вот это вот необходимо. И вот это первые три месяца, это первичный нарциссизм. Без этого ребенок не сможет потом любить весь мир. Он не знает, что такое любовь еще. Ему ее нужно подарить. Показать еще. По, да, научить. Совершенно верно. И про... Сколько, мне кажется, что требует инструктаж вводить и выдавать лицензию на батькевство. Да, да. У нас, смотрите, чтобы Б стать допустим банкіром, да нужно учиться в школі, учиться в інституті, потом магістратурі. Щоб стати родителем, вроде бы нигде нічому не треба но это самое саме ті коли навіть треба прогуляти є. якісь уроки з сексуального виховання і тоді не знати чогось, і тоді можеш стати не научать. <laughs> ну житьтя ваззе что на ведь даже на может через свои властьники не незнания остаты совершенно правильно проблема родительства она стоит, стоит во всем мире то есть кроме просветительной работы здесь должна быть еще вот осознанность должен человек психологически был готов быть готов к родительству вот мы прекрасно понимаем что есть люди которым там 20 30 50 лет а на него говорят «маменькин сынок это распространенном народе. Угу. Или женщина тоже такая еще не созревшая. Это о чем говорит? Что он физиологически взрослый, а психологически нет. И вот если психологически мама и папа еще не зрелые, то с ребенком будут проблемы. И он, тогда мы ощутим это и в школе, и в детском саду, и тем более во взрослом состоянии. То есть мы возникает э, человек, который будет с проблемами, с ним нужно будет очень много работать. Потому нужно призвать всех, чтобы стать психологически, быть зрелыми, когда м, захотим иметь детей. Это сложный процесс, и он настолько же ответственный. Не только нужно кормить хорошо, но и в то же время правильно, нежно, с любовью м, м, растить психологически. То есть нужно быть достаточно хорошей мамой. Дивіться, часто таке буває, що доля дарує нам десь сюрпризи. Mm -hmm. да, тобто Десь в нас деколи наша біологія не питає, що саме ми хочемо, а ставить нас перед фактом. Тут така от мені, мене цікавить ремарочка, як треба поводитися бабусям, дідусям, людям, які ну, відповідають за. А тих, хто вже має дітей, да, тобто, як треба, ну можливо, якісь настанови і тому подібне, як треба е, готувати, можливо, для того, щоб людина навіть на так на так, якісь, е, ну скажімо так, неочікуване, на таку неочікувану ситуацію, да? прореагувала нормально, щоб адекватна була реакція. Тобто ви про те, що прийшли і сказали, у нас будуть рібінок, а бабуся, дідо так, рібінок, да. Ну, так, да? да, От я, яка дитина, або там тобі рано, або тому подібне, або там не не дай Бог в тебе будуть діти. Ага. Як правильно то проговорювати між батьками і фактично ще дітьми, да оцей от момент? Ну смотрите, однозначно, если уже э, женщина решила, что она будет рожать, э, однозначно ее маме ее нужно поддержать. Однозначно, потому что э, сейчас очень большой проблемой является вообще невозможность зачать ребенка. На самом деле, когда э, кто-то забеременел, это уже, о боже, у Особенно вот в Запорожье сейчас очень печальная ситуация в этом плане. Может даже женщина забеременеть, но выносить родить нормально, это проблема. То есть однозначно нужно э, создать такую атмосферу благоприятную, в которой бы э, беременность протекала благополучно, спокойно, радостно, где-то поддержать эту семью, а потом уже передать ответственность более на mm. родителей молодых. Ну, то есть, в принципе, ответственность велика есть на бабусях на дедушках, в которых... Яких... Діти ще ну в принципі, як вони можуть сприймати та як вони можуть реагувати на те, що в них буде дитина. Вони ще самі діти фактично, да? навіть якщо там. Весь один ми рік. здесь говоримо різних позиціях. Якщо є зрілі родителі, це один розговор, якщо це возникает чисто спонтанно, всякое бывает, буває, вот в нашей жизни, так сказати, в реаліях. тогда здесь ответственность совсем другая. Нам сложно рекомендовать реакцию. Реакция у людей обычно сформирована. Мы все родом из детства. Вот как нас воспитывали или подготавливали до пяти лет, так мы будем реагировать. Другое дело, если вы хотите решить этот вопрос и понимаете, что у вас будут проблемы с вашими родителями, нужно обратиться к специалистам, нужно прийти к психологу, и психолог поможет, как нужно поговорить с родителями, как им донести, нужно эту важную новость, чтобы и для родителей это не было убийственно. И, то есть, щадяще было для всех. Это может сделать специалист в любом вопросе. Или вам нужно сдать экзамен, или вы забеременели, или еще что-то. Нужно обратиться к человеку, который умеет решать эти вопросы. Допоможет правильно проговорить. Правильно, да. Акцентуацию, сделать правильные акценты. И как нужно говорить, договаривать, чтобы не создавать конфликты, а решать. А, добре, проговорили первые три месяца. Давайте да. повернемся да. до наших Две баранів. Первые три месяца – это любовь, пика турбота, больше на руки Ласка обнимашки, этому. целовашки и тому подобное. Угу. А после трех месяцев? Далее, что очень важно ребенку проговаривать, озвучивать, что он находится вообще вокруг. Проговаривать его чувства. Когда ребеночка мама пеленает, например, да, она говорит, ребенок плачет, она говорит, ой ты плачешь, ты мокрый. Давай я тебя переодену, чтобы ребенок понимал, что с ним происходит, чтобы он свой дискомфорт ощущал. То ли я голодный, угу. то ли я уписился, то ли то мне ли просто что скучно, он, да. да. Ледяное... Он не понимает, что, а мама должна есть, его да. чувства проговаривать угу. ему, как бы возвращать, да, чтобы быть с ним в диалоге, чтобы он понимал, что с ним происходит. И, соответственно, она его носит по квартире и рассказывает все. Это то, это то, потрогай ручкой. Если мы приходим в другую страну или приезжаем и не знаем другого языка, то нам надо показывать и рассказывать на нашем языке, да? Или уже подводить и говорить, это самолет, это еще что-то. Зрозумило, добре. Это сколько часу? Ну, это все время, все время. Это сейчас уже... Что еще? Значит, смотрите, что происходит. Первый этап мы проговорили, потом следующий идет этап, этап расщепления. Ребенок не может сразу воспринимать окружающий мир одинаково. Он определяет маму как хорошую и как плохую. Как хорошую и плохую грудь. Он смотрит, он не видит маму всю, он видит ее частями. И вот он, если, мощное, Да, мама молоко. дает грудь хорошая, не тугая, все, она хорошая. Нет, плохая. И возникает так называемое расщепление. Расщепление – это начало всего нашей жизни всей. И потом мы в конце концов и стремимся к этому. Затем следующий этап идет, когда ребенок соединяет, и он понимает, что мама может быть и хорошая, и плохой. Ну, то есть ребенку хочется пить, и он плачет, кричит. Хочу пить. Мама, если сразу не может понять, она говорит, наверное, он описался, начинает его менять белье. Наверное, хочет есть, дает еду. Наверное, он замерз, начинает его кутать. А ему хочется... То есть она не сразу его угадывает. Угу. Это говорит о чем? Что ребенок непосредственно наблюдает за мамой и за ее действием. Какая она? Достаточно ли хорошая? Быстро ли она может определить? И вот это формируется полностью наша реакция на те или иные э, жизненные позиции. Затем угу. идут этапы психосексуального развития. Это первый этап до года. Оральный тип. Леночка, продолжите. Далее идет анальная фаза, когда ребеночек уже садится на горшок. Это примерно в том возрасте, приучают горшку. Друг, трех, до, а от вот. двух до трех лет. И на этом этапе очень важно э, подойти к теме горшка правильно. Э, то есть радоваться тому, что там. Они а говорят фу, там что. -то". то есть наша реакция, мамина реакция, папина реакция, формирует представление ребенка о себе. То есть угу. он вот то, что сделал в горшок, посмотрел. Если это плохое, значит я плохой, он угу. так думает. Это Поэтому... единственное, что он производит на свет вот, за свои три года. И поэтому, если мама будет, о, там, молодец, он покакал, какая красота, угу. все, он будет думать, о, какой я молодец, ребенок. То есть нам нужно... Буду стараться дальше. Да, да. да. А если мама, допустим, когда-то прореагировала брезгриво, как-то фу, как-то вот так вот, и ребенок это заметил, потом бывают у детей часто запоры случаются, у -у -у. он удерживает, потому что я же не хочу быть плохим, у -у -у. меня тогда вдруг не будут любить. Тогда начинается вот эта вот проблема. Ну, даже Это... такие, такие моменты, даже вплывают. Да? Да. Да. И вот до трех лет, как правило, до двух, до двух с половиной, до трех идет непосредственная мама, самая главная, без мамы ничего не решается. После трех лет начинается движение к папе, угу. то есть начинается уже социализация. Уже По строень... можно Построение внутреннего <решки> мира закончено, и теперь наста... начинает, начинает выстраиваться внешний мир, то есть социализация угу. начинается. далі? Після 3. Ну, і, скажімо так, від 3 до 5 коротенько у нас часу. Ну, часу, Ну, от від 3 до 5 як проходить соціалізація. <пі> а там ще дуже серйозно, ну от 3 до 5, що здесь уже активно мы подключаем соціальну сферу, да? Ми ребенка в детский сад можем отправлять, очень підтримка поддержка на детской площадке. То есть здесь вообще беда. Всех наших детских площадок в том, что детей раньше времени учат делиться своими игрушками. Uh -huh. Отдай, отдай эту лопатку. Ну, видишь, мальчик плачет, ну пусть все плачет. Это же ребенка вашего лопатка. Потому что э, ребенок в этом возрасте еще не воспринимает, что у меня эту лопатку заберут, а потом ее когда-то uh -huh. отдадут. Но чувства времени нету. И важно поддержать ребенка, э, ограничивать внедрение других лиц на его игрушки, на его территорию. Но ребенок от этого жадным не вырастет. Uh -huh. Но он будет понимать, что он владеет своим имуществом, и только он вправе им распоряжаться. Это имущество продолжение его. Получается, если он отдает свою игрушку, он как бы отдает часть своей руки или yeah. еще что-то. Поэтому не... они так на болезненно этом настаивать реагируют. нельзя, потому они так болезненно реагируют. Совершенно. А мамочки включаются в этот спор, начинают, каждому же хочется быть хорошей ну, мамой, как бы на площадке. Это... Я такая молодец, я всем с дама своего уговорю, и свой оказывается страдает больше всех и понимает, что, о боже, какой враждебный мир и даже мама самый главный человек и та против меня. Слухайте, ну багато вже проговорили ще більше мабуть є про що поговорити, але на жаль, наш ефірний час він обмежений. Я думаю, що ми обов'язково повернемося ще до цієї розмови. Обов'язково ще запросимо вас в гості. Дякуємо за доволі таки вагому інформацію, в дечому взагалі перевернули моє наприклад світобачення. Ну а тим часом нам слід переходити до наступної рубри.